У нас еще будет запланировано специальное время для обсуждения. То есть у нас два доклада и время для обсуждения, когда мы все сможем выставить свои предложения. Мне такое очень нравится предложение насчет применения сканирования при почте голосов, всего бы не выставить, по-моему, это вполне могло, бы работать. И качество комиссии лучше. Поэтому, может быть, мы давайте послушаем еще. потом сделаем общее. Да, потом сделаем общее обсуждение, все вопросы. Ну, я просто еще это маленькое вступление, извините, что я не болезнь разрешения. Мне только что позвонили с, аграрной партии из Киева. Ну, говорят, что ну, у нас там, в принципе, есть человек в Луганской области, но он все окончательно не решен, а будет он или не будет. А не, Вы не надо давить нам контакты, когда, когда будут утвержденные должности. У нас сейчас ситуация, что это касается всего областных организаций, многие областные партийные организации просто прекратили свое существование ну, по известным причинам. Много людей остались в Луганске, документы остались в Луганске, печати остались в Луганске. Мы с вами говорили, что если этот закон будет принят, этот закон, то у нас подача кандидатур в Центральную комиссию на включение в территориальную комиссию в областную начинается через 10 дней. 18 числа уже можно будет подавать. Ситуация очень тревожная, потому что когда появится большая возможность ездить в Газ, покупать эти печати. С, с документами, с тем, чтобы э, заносить в ЦВК не одно предложение какой-то партии, а вот какой десятых, устанавливать контроль над э, комиссией, ну, вот комиссии, это очень плохо, на самом деле, но мы э, рискуем повторить то, что у нас было и в прошлом году, и в 2012 году, да, э, начиналась довольно грязная борьба за контроль над э, территориальными комиссиями в знаю Дениса, никто не знает ситуацию в Луганской области, что же у нас с партиями, какие есть, какие нет. И я вас прошу, Денис, поделитесь с нами.